Привет всем, меня зовут Вера, и это видео снято специально для Makeup UA. Сегодня я хочу вам рассказать о парфюмированных водичках Lancome Гипноз и Валентина Rock and Dreams, а также о жидкой подводке для глаз Эвелин. Начну с водички Lancome Гипноз. Эта вода у меня достаточно давно, она имеет такой вот очень сладкий запах, любителям сладких ароматов он не подойдет, в нем нету намека на какую-то кислинку или свежесть. Он такой сладкий, конфетный, но не дешевый, его нельзя назвать дешевкой. Он на теле не поменяется. Какие вы его брызнули с утра, такой вы его будете чувствовать вечером, потому что плюс ко всему он еще и стойкий хватает экономично, 2-3 пшика это на день вам хватит просто за глаза. Вот такое вот интересное оформление. Вот у меня уже, к сожалению, эликсира такого чудесного осталось совсем чуть-чуть. Это действительно гипноз такой чарующий, гипноз сладкий такой, очень приятный. Я очень люблю эту воду. Но я считаю, цена вполне оправдана. Очень хороший вариант. Для тех, кто любит сладкие ароматы, хорошо подойдет и на лето, и на зиму. То есть в этом плане аромат универсален. Теперь, как обещала, Валентина Rock and Dreams. Это, с этим запахом я знакома очень давно. Я в него еще влюбилась, когда была школьницей. Он достаточно характерный. Вот такое вот оформление, такой красивый шар. Вот написано Рок and Dreams. Все отмечено. Запах такой немножко сладкий, немножко терпкий, немножко шипровый, очень-очень характерный. Он абсолютно непростой. На протяжении дня он теплеет, чуть-чуть теплеет. Но я им, вот начальные ноты меня не душат. То есть я могу душиться и летом, хотя я не люблю очень тяжелый аромат летом, я думаю, как и многие. Но этот аромат я могу наносить и летом, и зимой. Это любимые тоже вот мои духи такие. Хватает уже надолго, потому что аромат стойкий, его можно и на следующий день на себе ощущать. От волос, от вещей можно и достав из шкафа вещи, вы будете слышать этот запах. Пахнет, знаете, вот какой-то такой чуть-чуть розой, оно такое розой с характером. Ну, я не знаю, как описать этот аромат. Его определенно нужно тестировать в магазине или покупать пробник, потому что, как я повторюсь еще раз, аромат непростой, может подойти и понравиться не всем, но любителям сложных таких вот сексуальных, я бы сказала, ароматов это придется по вкусу, даже без разговоров и без каких-либо сомнений. И вот, я любитель стрелок. Сначала я, конечно, училась красить стрелки фломастерами, потом немножко так усовершенствовалась и стала красить вот такими вот подводками. Подводка Эвелин стоит 50 гривен. Вот у нее такая вот кисточка аккуратненькая, чуть-чуть заточенная. Ей очень удобно наносить, она достаточно твердая, и наносить стрелки очень удобно стойкость хорошая на протяжении всего дня, не смазывается, не растекается, но при контакте с водой, конечно, хочешь не хочешь, оно потечет. Хоть и написано было, что это водостойкая, но водостойкая я абсолютно не могу назвать. Цвет интенсивно черный. Плюсы, конечно же, какие плюсы? Стойкость, цвет черный, цена, удобность нанесения я, в принципе, довольна. Я вообще не поклонник водостойкой косметики, поэтому как бы... Вот этот вариант для меня очень хорош, получается стрелки очень красивые, яркие такие, очень-очень, я много перепробовала многих, но это несмотря на то, что он дорогой вариант, но это мой фаворит среди подводок, поэтому цена не всегда значит, что это плохо. Ну, вот видите, сколько уже у меня он, кстати, сохнет очень долго, то есть хватает надолго, несмотря на ежедневное использование, вы можете пользоваться, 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 вот в такой баночки хватит на достаточно долгий срок, учитывая, что я лично стрелки крашу там, наверное, почти каждый день. Вот. ну до сих пор можно еще красить вот этой вот, вот этим чудом таким, поэтому рекомендую попробуйте во-первых, это не такие большие деньги, во-вторых, вы результатом останетесь довольны. Хочу сказать спасибо всем за внимание, буду рада, если была кому-то полезна. Всем хорошего дня, летнего настроения, пока.